Ты обещал, что на все наши мечты сбудутся? Ну я же не знал, что вы загадаете победу сборной по футболу на чемпионате мира. Тем более в год, когда чемпионат мира не проводится. Ну и что? Мы ведь записки писали? Писали. Бумажки жгли? Жгли. Или потом давились? Давились. Давились? И где твой результат? Так. Во-первых, давились вы, потому что срок годности на майонезе не смотрели. А во-вторых, кто вам сказал, что эти традиции действительно работают? Я ж не могу исполнять все, что на стенах, в подъездах написано. Ну, этого исполнять так уж и не надо. Светка и такая, и есть. Так что ты не уходи от темы, а просто возьми и уйди. Хорошо. Я-то уйду. С кем вы останетесь? С кем? С ним? Так это ж кролик в мешке. Точнее, вот в мешке. По крайней мере, у меня уже ничего не подорожает. А вот с ним все только начинается. А вот ты! Вот ты ж квартиру в кредит взяла! Да, взяла! Я тебе еще лет 25 не буду. Ёлку из лесу принёс. Через все прошёл преграды, снег меня запорошил. Знал всё, что меня будут ждать, вот сюда я и пришёл. Борода моя седая, вы не ересницы. Есть мальчишки? Значит, будем сегодня играть? Танцевать и зажигать? Ну-ка, выходите к дедушке вперед! Все, выходите, не стесняйтесь! Молодцы! А теперь дружно за нами все! Повторяйте! Игра в варежки! Готовы? Начинаем! Не варежки, а нынешки варенки. Застегнем скорее шубки, подвяжемся на прогулку. Ждут у горки новые, достижки веселые. Пляшут дети на снегу, продолжаем мы игру. Мы на день у варежки, а малышки у варенки. Застегнем скорее шубки, подвяжемся на прогулку. Уже заслепки новые, куда слышно не все. Я не умею, а сам себя.
Челли, чтобы этот найти. А чтобы найти, нужно пройти квест, ответить на вопросы, решить задачки. Вот мы поэтому и ходим, бродим, ищем этот мешок. А страшно-то как? Всего два вопроса осталось. Помогите, ребята, решить. Длинное ухо, кусочек пуха, прыгает ловко, грызет морковку. А вот на следующую задачу мне тяжело даже вам задать. Страшно как-то читать. А кто отгадает загадку, тот получит шоколадку. Всех зверей она хитрей, шуба рыжая на ней, пышный хвост. Пышный хвост ее краса, это рыжая лиса. Отгадка вашего квеста. Вы не дрожите. Я кроликов новогодних не ем. Я мешок Деда Мороза принесла. Он мне за него подарок обещал. Вы, если кролики новогодние, то, пожалуйста, обеспечьте мне явку Деда Мороза и Снегурочки. Вот это ты мы можем. Давайте позовем Деда Мороза и Снегурочку. Нет! Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте, ребята! Слыхал, ребята, как вы старались. Нас со Снегуркой громко звали. Так. Я надеюсь, мне подарок за мешок положен. Положен тебе мешок. И мешок вы мой отыскали. Спасибо вам большое. Спасибо, кролики, и вам. И тебе, лисица, спасибо. Теперь все получат свои подарки. А мы вам дарим настроение на целый год. Танцуйте вместе с нами. Танцуйте лучше нас. Флешмоб для вас. Повторяйте за нами. Без морозу даже ветру сердце вы знаете.
Каждый год одно и то же. Дедушка, ну сколько можно? Хороводы, Оливье, ну за что все это мне? Ну прям ирония судьбы. Как Новый год, так сразу мы. Дедуль, ну правда, надоело. Снимать тиктоки – это дело. Ох, это нынешнее поколение! Традиции, нрава, все впадения. Ой, коль забыли вы, что за новогодний праздник-то мы в ответе. Дедуль, не унывай, иди подарки собирай. Вот. Сейчас подключим мы все амбиции и проведем все дружно репетицию. Другое дело! Чаще жизни улыбаться, пусть нам не вернуться никогда. Прошлые печали и невзгоды, пусть приходит радость нам, друзья. Горят на улицах огни, елки все уже нарядили, а подарки закупили. Молодцы! Скачут зайки быстро, ловко, тащат зайки что? Год кого идет, узнали? Как вы быстро угадали?
угадали. Молодцы! Новым годом поздравляем! Кролика, кота встречаем! И желаем не болеть, сытно кушать, не толстеть, чтобы было настроение, ох, позитив всегда, везение! Мягкой поступью кошачьей к вам приходит Новый год. Счастья, радости, удачи пусть дома он всем несет, чтобы денежки в кармане и в делах сплошной ажур, чтобы хвост в тепле, усы в сметане, а на сердце мур-амур. Мяу! Скок да скок! Скок да скок! Кто пришел к вам на порог? Это кролик озорной! Это зайка непростой! Он принес вам всем подарки, чтобы празднично и ярко, как морковка, ваша жизнь была! Пусть будет год прекрасный! Здоровья вам! Всего самого хорошего! Как в сказке идет Новый год, миллионы огней на елках зажжет. Все старых друзей сегодня мы вместе, мы вместе. Мы желаем и Новый год, знаем, счастье придет и нам повезет. Мы рядом за шумным столом сегодня мы вместе, мы вместе. Счастье придет и нам повезет. Мы рядом за шумным столом. Сегодня мы вместе, мы вместе. Посмотри, какая елка! И народу сколько! Знать, на нас пришли посмотреть и себя показать. Да, дедушка, целый год мы добирались. Где только не были, чего только не повидали, чтобы еще раз вам сказать: здравствуйте, детишки, девчонки и мальчишки! Здравствуйте, взрослые, веселые и серьезные! Чудо-праздник Новый год! Скоро в гости к нам придет. Ждут его на всей планете. Ждут и взрослые, и дети. Ждут в Октябрьском и в Париже. Новый год все ближе, ближе. Новый год один для всех. Дарит радость он и смех. Запах свежих мандаринов, треск угля в больших каминах, встречи с новыми друзьями, ночь, залитую огнями. Чтобы год удачным был,
всем нам радость подарил. Предлагаем не скучать, с нами вместе поиграть. А сейчас, ребята, мы проверим, как вы умеете угадывать загадки. Вы согласны? Да! Хорошо. Шапки белые надели, нынче яблони и ели, и машины, и дома. Это к нам пришла? Мама, встречаем филиалы Краснослободский сельский дом народного творчества, Заболоцкий сельский клуб, Лясковичский сельский дом народного творчества. Вам на праздник новогодний за звездою путеводной я спешил не опоздать, чтоб желание исполнять. Ведь я Дедушка Мороз, подарков множество привез, море самых теплых слов и волшебных вещих снов. Всем здоровья пожелаю, мира в доме, доброты, сбудутся у всех, я знаю, все секретные мечты. Пусть же в этот Новый год наша песня радость принесет. Нас с морозом принимайте. В гараже стали сани, на бычке к вам прискакали. С Новым годом, чтоб поздравить и подарочка поставить, выпить с вами, закусить, о судьбе поговорить. Октябрьский лесхоз! Приветствуем вас! Вот и уходит год тигра. Он не был для нас простым и безмятежным, а напротив, как сам тигр, оказался непредсказуемым, что вынуждает нас постоянно держать все на своем контроле. Но, как уже было сказано, он уходит, а нам в завершение оставляет множество приятных праздников. И сегодня мы тоже хотим поздравить всех от имени работников Октябрьского лесхоза с наступающим Новым годом! Желаю, чтобы этот пушистый зверек принес вам спокойствие и семейный уют. Пусть кролик поможет все конфликты обойти стороной, сгладить все неприятные ситуации. Чистого и спокойного неба над головой, побольше доброты и улыбок, комплиментов и хороших дел, взаимодействия и помощи. Желаем, чтобы Новый год порадовал всех из ответных желаний. Пусть свершится волшебство, и каждый человек на планете почувствует себя счастливым. Пусть все будут здоровы, добросердечны, милосердны, спокойны и довольны, и всегда сыты.
каждом доме, чтобы звучал искренний и желанный детский смех. Мира всем! Смелых поступков, твердых решений, успешной учебы, терпения в труде, веселого отдыха, красивых свадьб и создания новых ячеек общества, пополнения в семьях, воспитания нового поколения. Пусть будет все в наше, все мечты сбываются. С Новым годом, друзья! Видеть я и больших, и маленьких, шустрых и удаленьких. Я пришла из зимней сказки, и снежинок изо льда, и волшебные салазки привезли меня сюда. Вы меня, надеюсь, ждали? Все Снегурочку узнали. Вижу я, вы не ленились и на славу потрудились. Хорошо украсили елочку душистую. Вот она какая, стройная, пушистая и красивая на диво. Все игрушки хороши. Вам желаю в Новый год жизнь с успехом, без забот. И никаких проблем не знать, и на юг зимой слетать. Дорогие друзья, с наступающим Новым годом! Жизни за окном. Пусть Новый год, что на пороге, войдет в ваш дом, как добрый друг. Пусть позабудут к вам дорогу печаль, невзгоды и недуг. Пусть придут в году грядущем и удача, и успех. Пусть он будет самым лучшим, самым радостным для всех. Пусть стрелки кружатся, и Новый год спешит войти с курантами в дома. Пусть станет радостней и интересней жить. Мы пожелаем вам, друзья! Набросились на меня. Как так получается? Вот скажите мне, куда можно так торопиться? Как это куда? Ну известно же, на новогодний праздник. Ух ты, действительно. Я чуть не забыла. Я ведь так на елку спешу. Как все-таки быстро пролетает время. И не говорите, оглянуться не успели, а вот-вот уже 2023 год. А вы знаете, какое животное возглавит следующий год? Кролик! Правильно! А какой был прошедшим? Зима! Молодцы! Все верно! Ну, чтобы на нас уходящий год не обиделся, давайте все дружно позовем сюда Деда Мороза и Снегурочку! Дед Мороз! Любви и света, помните, что в этот миг дарит шанс нам всем планетам, чтоб мечты любой достиг, и желание заветным важен каждый элемент. Верьте в чудо беззаветно и используйте момент. С Новым годом, дорогие, всем здоровья и добра, вести ждут пусть вас благие, не коснется пусть хандра. Пусть год кролика поможет всем мечты осуществить, состояние умножить, чтобы просто классно жить, чтобы от счастья вылетали дни и ночи напролет. Все желания загадали, объявляю я отчет. Yeah. On the side.
Мороз. Издали я весть хорошую привез, что Новый год уже в дороге, главный праздник на пороге. Вы ждали елку? Вот вам елка! Ждали чудо? Будет чудо! Вы ждали лучшего Деда Мороза? Вот он, лучший Дед Мороз! Желаем, чтобы в следующем новом году эта новогодняя сказка оставалась с вами навсегда. За народом тут и там вирус ходит по пятам, и как может злой ковид навредить им норовит. Но не берет наш злой ковид тех, кто любит жизнь народ, вирус грозный не берет. И поэтому, ребята, нужно волю пить, смеяться, так, чтоб жизнь и шла рекой. С Новым годом поздравляем! Счастья, радости желаем! По домам врачи ходили, чтоб ковид все победили, и чтоб Дед Мороз без маски нес подарки нам из сказки. Пережили мы 20-й, ковид били мы проклятый. Наступает 23-й, всем здоровья на планете! С Новым годом! С Новым годом! Большим и маленьким, серьезным и веселым, активным и не очень. Словом, всем, кого мы видим сейчас на этой площади. Вот и праздник, дождались, все у елки собрались. Мы позвали всех друзей, вместе будет веселей. Хорошо у нас сегодня, лучшее место не найти. Возле елки новогодней не проехать, не пройти. Шире круг! Шире круг! Новогодний праздник тут! Почему слезы? Знаю, знаю.
Ждете вы кролика, а он не торопится. Давайте будем вместе веселиться и танцевать вместе с нами. И кролик придет к нам. Ребята, давайте станцуем вместе с нами. Снег руками нагребаем, лепим, лепим ком большой. И еще раз нагребаем, лепим, лепим ком другой. Лепим руки, лепим ноги, чтобы бегал по дороге. Лепим глазки, лепим бровки и длиннющий нос морковкой. В мире и согласии беречь здоровье и всегда дарить друг другу счастье. Ну что, настал черед порядок наводить, чтоб все мы... Любанский сельский дом народного творчества! Дорогие друзья, скорый поезд со сказочными героями, Дедом Морозом и Снегурочкой от пути. Окна площадь красная видна. Это, видимо, Россия, необъятная страна. Подходи, честной народ, вместе встретим Новый год! Им поет. А, нам Москва не по зубам! Белорусы, мы едем к вам! Вон, смотри, опять столица! Хоть бы тут не ошибиться! Вижу, светится реклама! Драники, сметана, шпала! Это видно, Беларусь! Тут я точно пригожусь! Потолок ледяной, дверь скрипучая, зашишала стеной, звон колючий, кашлял за пару всю ноги. И певцы, и юмористы. Тут сябры и веросы, явно же не для красы. Солодуха и Жанет, нам тут точно места нет. А мы на родину рванем, вот там-то мы не пропадем. Родной, поклон тебе, Октябрьский мой! Земляки, родные лица, будем тут мы веселиться! С Новым годом поздравляем! И в год кролика желаем смеха, счастья и побед! Классной жизни! Долгих лет! Пусть подарит 23-й радость взрослым, радость детям. Драйв, любовь, добро, везение, здоровья вам и вдохновения. Дорогой Новый год, заходи Новый год, помоги всем надеждам.
же мы готовы нести праздник Нового года во все уголки Рудобельского края. И сейчас мы с внучкой вручим вам сертификаты на проведение праздничных новогодних мероприятий. Итак, мы приглашаем участников на сцену. Первыми приглашается октябрьский филиал Гомельского областного потребительского общества. Давайте, друзья, бурные аплодисменты нашим участникам! Следующий сертификат вручается государственному учреждению образования «Ясли-сад номер 3 городского поселка Октябрьский». Графического центра Новодубровского сельского дома народных традиций, Шкафского сельского клуба общественно-культурного центра. Сертификат вручается сельскому клубному учреждению «Поречный центр досуга». Номер 2 городского поселка Октябрьский. Творческому коллективу сельских клубных учреждений Краснослободского сельского дома народного творчества, Павловского сельского клуба, Ясеня Октябрьский лесхоз. Встречаем аплодисментами государственное учреждение образования Октябрьская районная гимназия. Ваши аплодисменты творческому коллективу сельских клубных учреждений Залесского сельского клуба, Протасовского сельского дома народного творчества, Моисейского дома культуры. Аплодисменты участникам! Встречаем учреждение здравоохранения Октябрьская центральная районная больница! Поблагодарим, аплодисменты.